стене обнаружили четырехстворчатую дверь. Получили идеальный двухметровый портал, который невозможно оставить без внимания. Сначала в целях экономии думали его зашить. Потом решили, что нужно оставить и использовать что-то стеклянное. Тут родилась идея восстановить и немного доработать имеющиеся двери. Но вскрытие показало, это не вариант. Их можно только покрасить, а мне нужна текстура натурального дерева. Поэтому решили сделать новые двери со стеклами, которые будет делать отец в столярке. А как бы вы поступили с двухметровым порталом?